Всем привет, господа! Давно не было видео на канале. Наконец-то собрался с силами спустя почти полгода. Зима была крепкая. Я думаю, во многих странах было так прилично под 20. Тем более у меня тут еще из моря влажность большая. И так пробирала до костей. Ну, потом весна, дела всякие, работа на участке. Сейчас решил вам все-таки снять видео и показать лайфхак, как убрать пастухов. Надоели пастухи, пасут овец своих, мясом не делятся. Поэтому буду их, скажем так, стану киллером. Но не совсем киллером. Выгоню их поганой метлой. Я думаю, многим понравится это видео, потому что как бы россияне, ну и жители ближнего зарубежья, так, скажем так, Советского Союза, сталкиваются с этой проблемой. Кто живет в частных домах или занимается садово-огородными работами, на дачах бывает, на своих там приусадебных участках, просто огород арендует. Они с этим сталкиваются. Пастухи пасут овец, мясом не делятся. И плюс портят урожай. А конкретнее? Конкретнее давайте сейчас я вам покажу. Итак, вот они, пастухи. Смотрите, ползают. Я думаю, на камере видно, да? Смотрите, сколько их много. Вот, они пытаются залезть на яблоню. Яблоня в этом году вся в цвету. Ну, не только это. Вообще, все яблони. Просто в этом году будет яблок просто немерено. И урожай может быть подпорчен. А я хочу сок. Поэтому мы будем вот этих пастухов уничтожать. Ну, не совсем уничтожать. Как, скажем, вот этого. Оп. Вот так. И все, и капец ему. Будем делать вот такую обвязку, чтобы предотвратить доступ на яблоню к яблочкам, будущим яблочкам. И что они там делают, эти пастухи? А пастухи пасут овец. Тлю, которые портят листья, яблоки. Одна тля может испортить, в принципе, до 20 фруктов, ну, скажем, 20 яблок, скажем так, или там 20 малининок и клубник, и так далее, вишенок. А этих тлей просто тысячи. И представьте, что им даже не хватит яблок. То есть на одном яблоке будет по несколько тлей. Соответственно, может все прийти в негодность. Как же это предотвратить? А делается все просто. Делается вот такая обвязка. Берется вот такая подложка. В строительных магазинах продается. Я думаю, в любых. Она служит или для утепления полов, там под ламинат подкладывается, ну и шумоизоляция как бы. Либо там на стены бывает, там на чердаках где-то шумка, так скажем, небольшой толщины. Так, где у меня тут разрез был? Вот он. Ну вот, 5 миллиметров. Есть тоненькие совсем. Вот, сволочь, полез. Как он сюда пробрался, непонятно. Есть тоненькие, там 3-миллиметровые, по-моему, даже и меньше есть. Ну, в принципе, лучше толще. Почему?
Потому что ствол дерева имеет неоднородную структуру. Он не идеально гладкий. Есть вот такие трещинки. Нифига себе пролез. Надо будет еще помазать. Есть трещинки. Поэтому, когда вы обматываете ствол дерева вот этой шумкой, есть трещинки, вот скажем здесь. И вот покажу. И муравей может по этой трещинке пройти между шумкой и деревом и пролезть наверх. И выполнить свое грязное дело, подоить тлю. Почему муравьи доят тлю? Ну, это так, сказано, грубо говоря. Объясню. Тля поражает там, фрукты, ягоды и все такое. И у нее есть железы, 2 железы на спине. Скажем так, она этими железами отпугивает врагов в виде капелек. Вот сейчас вы можете посмотреть на экране, как это все выглядит. И я не знаю, как они там чего отпугивают, но вот эти капельки, они имеют сладковатый вкус, там, не знаю, питательные, может быть, какие-нибудь. И муравьи питаются вот этим делом. И когда они прикасаются к тле, она выделяет вот эти капельки, и муравьи питаются, либо вот тоже бывает уносят к себе там в домик, там кормят свое потомство и так далее. И почему их еще называют пастухами? Муравьи заботятся, чтобы тля присутствовала на деревьях, много их было, и выделяла вот эту вот жидкость. И поэтому они охраняют тлю от различных врагов тли, там от ос, что еще-то, божьи коровки, по-моему, тлю едят. И поэтому являются пастухами. Вот, смотрите, сколько их тут собралось. Тут в теньке, по-моему, покажет камера, да? Ну да. Надо будет еще помазать. Помазать чем? Мажут обычно литолом. Ну, можно солидолом, конечно, но солидол, он более текуч и на солнечных лучах, имеет свойство немножко течь. Ну и смывается дождем, если сильный дождь, ливень. Литол менее подвержен солнечным лучам, то есть остается все равно густая смазка и не смывается, меньше смывается. И надо наверное, будет еще промазать вот здесь вот сам стык, потому что есть вот трещинки, как я уже сказал, и муравьи пытаются туда пролезть. Хотя, может быть, пролезли еще те, вчерашние. Я вот вчера все это сделал. Хотя нет, вот сверху что-то пролез. Вернее, снизу. Интересно, как он пролез. И, может быть, еще вчерашние муравьи остались, которые залезли наверх на яблоню. Они вот переночевали, и вот здесь вот сверху пояса ползают. То есть новые не могут пробраться. Вот их тут дофига. Ищут вход, но его нету. На шумку не залезает, потому что, во-первых, им запах не нравится, во-вторых, они вязнут. Толстый слой не надо мазать, так, помазать и все. Немножко кисточкой, литолом. Можно взять шумку и обмотать какой-то там, не знаю, проволокой, бечевкой там какой-нибудь, просто зафиксировать на дереве. Я же что сделал? Я просто прибил скобами. Сейчас покажу, какими. Вот такими скобами я прибил. Вот так они выглядят. Я думаю, многие знают.
Выбираете, в принципе, скобы подлиннее. То есть вот у меня тут 14 миллиметров глубина забивания. Можете взять побольше. Ну, это зависит еще, насколько войдут они в ваш скобочный пистолет. То есть не все поддерживают. Что у меня тут? Ну вот у меня как раз и поддерживает от 6 до 14 миллиметров. То есть это максимальная длина, глубина забивания. Вот такой фирмы у меня скобочный пистолет. Тут регулируется усилие. Сейчас у меня на максимуме. Забивает просто отлично. Вставляется вот сюда. Сейчас одной рукой трудно сказать. Вот. Тут вот отжимается хвостик. И вынимается. Ну, отодвигается на пружинке. Вот туда вставляются скобы. И также фиксируется. Так. Есть. Ну и все. Просто нажимаете ручку. И он убивает. Ну, это фиксатор. Либо подвесить. Так, видно, да. Отличный скобочный пистолет. Я просто доволен как слон. Так, пойдемте к нашим овцам. Промажу я, господа, еще раз. Да, они как-то там пролезают сквозь щель. Вот литол. Автохимия, литол 24. Промажу снизу. Стык. Прикасание к дереву. Еще, в принципе, эта подложка, она как бы слегка такая, ну вот здесь. Она такая скользкая для муравьев, я имею в виду. Потому что вот сколько раз видел. Он здесь идет, зашел сюда и прямо вот здесь отваливается. То есть ему не за что зацепиться. И он падает. Поэтому даже если он залезет на подложку, ну то есть не найдет стык между деревом и подложкой, залезет там на подложку на литол, пройдет там по подложке как-нибудь, не знаю, по высохшему литолу или еще как-то, не знаю. И вот здесь попытается залезть. Во-первых, тело муравья, оно, не сгибается. Из-за строения его тела он как бы не сгибается, как вот человек может согнуться, муравей не сгибается. Ему тяжело перелезть через барьер, но если все-таки перелезет, то вот здесь он может упасть снова на землю, потому что для него это скользко. Так, что еще хотел сказать? Некоторые люди обматывают, или обвивают дерево пластиком. Там нарезают из бутылок, из воды. И пластик же, он тоненький, совсем там полмиллиметра, от силы миллиметр. Зависит от того, какой пластик. Если там канистры какие-то белые из-под чего-то там, автохимии какой-то, там миллиметровка, наверное. А если из-под воды там колы, то там полмиллиметра. И вот этот барьерчик муравей не может перелезть, он не может согнуться. Так, прочь. И поэтому остается за бортом, скажем так. Тут еще они могут и не пролезть между деревом и подложкой, хоть и есть микрощели, потому что подложка 5-миллиметровка, она достаточно сильно прижимается к дереву, и ему не пролезть. Скорее всего, они пролезают еще
через, скажем так, дупла. Потому что яблоня очень старая. Есть дупла. Сейчас покажу. Которые доходят до самой земли. Муравьи делают проходы под землей и проникают в дерево. Вот, скажем, дупло. Ну, не совсем дупло, но почти уже. Вот есть щели там. Так, пока камера на солнце плохо показывает. И вот через эти щели из-под низу могут подняться по стволу, вылезти здесь. Ну и дальше им, скажем так, прямая дорога, прямое шоссе к своим овцам. Сейчас покажу на другой яблоне, какие вообще дупла существуют у меня. Вот, смотрите, яблоня, ну, почти уже в негодность пришла. Там уже пол яблоня сухой, надо будет вот отпилить. Не хотел сразу пилить, потому что непонятно, какие живые, какие плохие ветки. Но яблоки маленькие и очень вкусные. Ну так вот. Вот муравьи легко могут проникнуть. Так, солнце тут мешает. Не вижу на дисплее ничего. Проникнуть сюда. Им тут пролезть чуть-чуть. Вот дупло. Вот оно. Видите, какое здоровое. Вот здесь вылезти могут. Здесь могут вылезти. Ну вот. Здесь вылезти. Ну и дальше. Поэтому буду подложку ставить вот здесь. Пускай они тут свои дуплы делают, что хотят. Ну а здесь уже все. Здесь уже нормальное дерево. Так, пойдемте к другой яблоне. Вот здесь то же самое. Старая яблоня очень. Это как бы постоит, но вот предыдущая, возможно, скоро упадет. Ну вот дупло. То есть подложку тут нереально поставить. Дальше она раздваивается, яблоня. И что я сделал? Я сделал две подложки. Обмотал подложками, я не две подложки сделал. Вот здесь поставил и вот тут. Ну и видите, муравьев нету. Так, что у нас тут? Нифига себе, как ты забралась-то далеко. Улитка. Вот так. Пойдемте еще покажу интересную вещь. А ну вот сначала еще покажу. То же самое. Посмотрите. Какое огромное дупло. Вот. Так, где у меня тут камера? Солнце не видно ничего. Вот, то есть обмотать тоже нереально внизу. То есть буду обматывать вот здесь и вот здесь повыше. То есть на двух стволах. Так, пойдемте, что я вам обещал показать. А ну тут тоже еще как бы с дуплом еще. Тут разруха полная, да. Придется обмотать 3 столика. Один маленький совсем, этот и вот этот обмотать. Блин, солнце яркое, в дисплее ничего не вижу. Вот тут яблоня тоже, смотрите, с какой трещинкой. То есть подложку тяжело будет здесь поставить, ну либо просто подкладывать и в несколько слоев именно вот в этом месте, чтобы муравьи не пролезли. Ну либо делать выше. Вот, например, вот здесь хорошо можно сделать и вот здесь. Потому что вот тоже дупло. Вот это вот. Так, солнце покажет. Вот смотрите. Это все муравьи принесли. У них тут муравейник. По идее, можно это строительным пылесосом высосать. И вот это дупло. Оно... ну тут забито. Но один черт они могут проделать ход
до нижнего. То есть если обматывать подложками, вот здесь и здесь. Так, ну и наконец пойдемте посмотрим. Вот яблонька. Это зимние яблоки. Антоновка здесь. Очень вкусные яблоки, большие. Жалко, что их пожрут. Поэтому сделал. Вот. В принципе, муравьев нет. А их было до чертиков. Много. Причем были маленькие. Хотя вот что-то есть тут. Но это может быть еще предыдущее. Хотя вот есть тупло. Могут отсюда. Да, точно вылезает оттуда. То есть надо будет законопатить. Где-то они из земли добираются до сюда и пролезают сюда. Но их все равно стало меньше. Их просто много было. Вот дупло. Но через это они не могут. Почему? Потому что там живут скворцы. Я с удивлением обнаружил, смотрю, сижу там в беседке у себя и смотрю, что-то скворцы так подлетает сюда и где-то пропал. Обычно на землю садятся, там червяков ищут или там гусениц каких. Нет, раз пропал. Смотрю, нету. Потом вылетел. Потом еще. Ну и решил подойти посмотреть. Ну и подходя поближе, услышал там характерный такой крики птенцов оттуда доносились. Сейчас они, слышат человека очень хорошо, поэтому молчат. Вот там они сидят. Бывает, когда родители тут подлетают, скворцы, и видят, что я тут нахожусь с собакой, вот с Туманом, и садятся на ближайшую ветку и просто орут, недовольно. Так что не будем их сильно беспокоить. И муравьи их тоже будет меньше беспокоить, потому что, я думаю, им тоже достаются муравьи. Так, сейчас прилетят уже, наверное, кормиться. Довольно часто прилетают их кормить. Вот и мелкие муравьи. Да, надо будет вот это заделать. Вот два. Причем мелкие такие поганые. Одно время ко мне домой залезали, тоже пришлось солидолом мазать самые кирпичики, где кое-где щели появились. Вот, посмотрите, залез. Вот маленькие, в принципе, не падают почему-то вот с этой со скользкой подложки. Большие эти вот, где я показывал первое самое дерево, они вот падают. Так, все, пойду солидолом обмажу вот это дупло. Так, вот здесь не лезут. Интересно. Так, сейчас пойду обмажу. И потом мы займемся вишней. Вот тут у меня тоже стоят два столика обмотаны. Муравьев нету. Вообще не видно. Вот займемся вот этой вишней. Покажу я, как все это делаю. Ну что, господа, погнали. В принципе, вы можете обматывать, любой стороной. Либо вот этой наружу, либо алюминькой наружу. Но рекомендую, конечно, алюминькой наружу, потому что здесь этот самый пенополистирол, я думаю, правильно назвал. Если нет, поправьте в комментариях. Он как бы будет обжимать трещинки. Я делаю так. Короче, отрезаем кусок, обматываем внахлёст. Бывает дерево толстое и листы, скажем, небольшие, тогда вот прибиваем как есть, и потом, если есть пропуск, накладываем внахлёст еще листик, как вот было на предыдущих яблонях. Ну вот, есть. Прибиваем. Что тут у меня? Скоба предохранительная.
Труба предохранительная. Так, поплотнее обматываем. Я имею в виду низ. Так. Вот в таком духе. Бывает, дерево как бы не совсем ровное, поэтому получается иногда, сейчас я покажу вам, такой пузырек. Сейчас я камеру сюда переставлю. Здесь вот как раз пузырек. Вот он. Просто его в какую-нибудь сторону и прибиваем. И все. Я прибиваю по нижнему краю, где стык, ну, до середины, скажем так. Чтобы муравей вот здесь в стык не залез. Ну, на этом все. Иногда тут проходим, пальчиком, может быть, проверить, где как бы оттопырено, там можем пристрелить. Или вот где бывают трещинки, где муравей может пролезть, там можем пристрелить дополнительно. Все, это готово. Ну и следующая стадия — это завернуть юбку. Начинаем потихонечку заворачивать. Можете сначала обмазать. Я, в принципе, чуть-чуть заворачиваю, чтобы потом уже дальше идти. А теперь обмазываю. Так, где моя ведерко с литолом? Ну вот. Теперь обмазываю тут. Ну, скажем так, до половины я обмазываю. И вот прикасание к дереву лучше тоже как бы обмазать, чтобы муравей не искал себе вход через щели. Вот эти стыки тоже промазываем. Вы можете, если у вас солидола, скажем так, куры не клюют, намазать 2-3 мм толщиной. Это будет просто идеально. Я же мажу тоненьким слоем. Если что, надо обновить. Приду там через месяц, какой я обновлю. Как я уже сказал, солидол не подвержен... Так, не сместилась, нет, камера. Не подвержен высыханию, стеканию под солнечными лучами. Он остается жизнеспособным, в принципе, на весь сезон. На следующий год вам уже не надо будет ничего делать. Просто обновили смазку весной и все. Ну а через, не знаю, ну годика 3, желательно, конечно, снять обвязку и перефиксировать, перебить. Почему? Потому что дерево растет в толщину, и ей это дело мешает, пояс. Так же, как человеку, который туго подпоясывается поясом, либо ремнем, и идет куда-то в гости хорошо покушать,
живот распирает, ему тяжело, приходится иногда отпускать на одну позицию ремень. А иначе в гостях не наешься. Так и здесь. Надо отпускать пояс и перебивать. Ну, либо он, в принципе, наверное, я думаю, сам треснет, потому что, ну, не из металла же все-таки, а из этого пенополистирола сделано. И, я думаю, будет трещинка. И просто эту трещинку, как бы накладочку сделаете, заплаточку. Ну и все, теперь это дело можно обвернуть, опустить юбку ниже. Ну так. Да, вот если сверху посмотреть, вот здесь у меня есть щель. Сейчас покажу на камере. Не знаю, будет видно или нет. Я-то могу ближе, но у меня тут сверху микрофон мешает. Вот там вот такая. Хотя это просто просвечивает. Сама подложка, но она светлого цвета. Ниже там все-таки прибито, и муравей не пролезет. И, скажем, вот такие щели, если вот снизу они есть, то муравей легко по этой, скажем так, пещере проберется выше. Поэтому лучше сейчас дополнительно забить скобу. Так, где у нас тут? Вот она, вот здесь. Дополнительно забьем скобу. Предотвратим поход. Еще вот тут есть. И все. И делов-то. На этом все. Доступ пастухам к своим овцам запрещен. Тут еще муравьи ползают. Вот, пошел. Это, скажем, те, кто сегодня зашел туда. Им спуститься будет тоже проблематично. Они будут идти на подложку. Дальше почувствуют литол, не смогут спуститься, останутся на дереве. Ну, либо будут пробовать прыгать. Часто видно, что вот стою и смотрю, наблюдаю, как они сюда на подложку, потом раз-раз висят тут на кончике, потом раз упал на землю. Все. Так они покинут ваши плодовые деревья. Ух ты, сколько их тут. Сейчас покажу. Вот их тут. Оп. Так. Вон их сколько много. Я надеюсь, потом на постобработке видео я рассмотрю их. Но сейчас у меня дисплей просто LCD-шный на камере, просто не вижу ничего. Вот они, забравшиеся. Спуститься им будет проблема. Но это их проблемы. Я им помогать не буду. Ну, на этом все, господа. Я думаю, вы знаете, что делать. Поставить лайк, подписку. Кто все знает, диванные эксперты, можете поставить дизлайк. Мне как-то фиолетово на диванных экспертов. Я, с вашего позволения, попью зеленого чаю с изюмом. Тут у меня не сгущенное молоко, тут у меня изюм. Но сгущенку я тоже люблю, особенно с кофе. Всем пока, приятных выходных, если кто отдыхает. Сегодня у нас пятница. Я думаю, я к вечеру смонтирую видео, и завтра утром вы его увидите. Ну и хорошего вам лета. Много вам яблок, вишни, там груш, я не знаю, что вы там сажаете. У меня груш нету, у меня вишня. Вишня тоже, я думаю, в этом году будет, потому что цвела неплохо. А яблони все цвели. Просто я не знаю. Ну, банок у меня много, я думаю, я закатаю сачок. Сок на зиму. Конечно, работа еще та, выжить. Потом дело в банке все это. Зато как приятно зимой. Открываешь натуральный сок, не магазинный. Ладно, всем пока.
Жесть, конечно, сколько их тут пытается зайти на яблоню. Вот они. Смотрите, сколько их. Пастухов. А сколько еще там овец на яблоне? Десятки тысяч, если не сотни. Некоторые вот зашли и не знают, как спуститься. Но это их проблема. Вон они, смотрите, сейчас упадет. Оп, упал. Так, где тут у меня потерял фокус? Сейчас. Вот они. Вот смотрите. Так, фокус есть. Упал. Нет, не упал. Вот, как я уже говорил, у него тельце. Так, фокус теряется камеры на белом фоне. Тельце у него несгибаемое, поэтому ему сложно перелезть через барьерчик. Ёпарасоте, извините, твою мать, сколько их тут пастухов. Так, фокус теряется камеры, не может сфокусироваться толком на маленьких. Аж дерутся. Так, где тут было? А вот. Так, теряю объект. Вот они. Не могут перелезть. Падают. Так, перейду-ка я вот сюда. На солнышко. Вот, смотрите. Что творят. Хотят спуститься. Нет, все-таки некоторые, да, перелезают через барьер. Туда, пытаются слезть. Сгибается у них тело. Потому что подложка, да, 5 миллиметров. Достаточно. Была бы там миллиметровка, точно не пролезли. Ух ты, как они. Это они с дерева. Это не снизу. Это с дерева. Они сначала туда пролезают, между подложкой и деревом, спускаясь вниз. Там ему доступ закрыт, потому что скобами прибито. И вот они пытаются здесь по подложке спуститься с дерева. Но некоторым удается, некоторые просто падают. Так. Да, дофига их вчера залезло. Переночевали ночь на яблоне. А снизу их просто до чертиков. Ничего. Поживут еще денек на яблоне. Часть, конечно, упадет. И постепенно их будет меньше и меньше на яблоне. А если пойдет дождик, то их просто смоет с яблони. И все. И это дело пастушье их закончится. Ух ты, сколько их тут. Вот как-то так.